Здравствуйте, дорогие друзья. Попил чаю. Сейчас у нас будет вердикт Nexus 6P. Апрельский вердикт, потому что до этого я снимал по просьбам многих, чтобы вынес общий вердикт. Не помню, там в марте, по-моему, снимал месяц назад. В общем, какие еще, может, я нашел, люди очень просят, какие нашел плюсы и минусы в Nexus 6P. Nexus 6P мне очень нравится. Но нужно учитывать тот, что это большой смартфон и он не на массовых пользователей рассчитан. Вот если вы, смотрите, берем мы SMH, iPhone 6s, iPhone 6s Plus, то это, ребята, все попса. Это смартфоны, которые будут продаваться очень большим тиражом, очень распространены. В общем, я их так сам для себя определяю как попсу направление. Это уже такой рок, можно сказать, даже хард-рок, как и Xiaomi Mi 5, как и Miizu 5 Pro конкретно сейчас говорю про русскоязычное комьюнити, про Россию, про Украину, про Беларусь, про Казахстан. Эти смартфоны там мало распространены все. На X6P, Miizu 5 Pro, Miizu 6 Pro, Xiaomi Mi 5 мало, мало, мало очень распространены по сравнению с Айфонами, Samsung, потому что это попса заполонила уже весь мир. В общем, если вы хотите чего-то новенького, свежий глоток воздуха в море смартфонов среди попсятины, которая заполонила уже все, есть на каждых прилавках, то я вам очень порекомендовал бы обратить ваш взор на Nexus 6P. У него куча своих минусов, куча своих плюсов. Смотрите обзоры, я уже очень много снимал про бенчи, про тесты в играх, про фото возможности. Сейчас давайте, ладно, начнем все по порядку. Начнем с его габаритов. Габариты у него очень большие, очень большие, прям ну очень. Он сравним, к примеру, только с самыми большими смартфонами из флагманов таких популярных, опять же. Это iPhone 6s Plus. Ну вот по габаритам. Видите, и то он, по-моему, толще. Nexus 6P выглядит потолще. Немножко, да. В общем, если его сравнивать с iPhone 6s, вот посмотрим, что получится. Ну вот с iPhone 6s, конечно. Но ну, вы сами все прекрасно опять видите. Говорить слова излишние. Как говорил Дейл в ходячих меткацах в первом сезоне. И опять не хватает слов. Ну вот, в общем, конечно же, он очень большой, ребята. Вот к чему я все подложу это. Все, убираем. Но, если у вас большая рука, то вам этим смартфоном будет пользоваться удобно. Кому не стоит покупать этот смартфон? Его не стоит однозначно покупать детям, однозначно не стоит покупать девушкам, у которых маленькие руки. Или парням, небольшого роста, у кого, опять же, маленькие руки, маленькая кисть потому что им будет пользоваться просто неудобно, потому что он очень большой. И вот это, смотрите, очень странно он сделан. Боковинки, то ли они поистерлись, то ли они были такие изначально, я уже подзабыл, честно говоря. Они не скользят, боковинки не скользят. А вот эта поверхность дурацкая, сейчас помолчу. Шуршавая поверхность дурацкая, она скользкая. Ничего не трясется, шикарно, собрано все идеально. К примеру, возьмем тот же iPhone 6s Plus или Miizu 5 Pro. Он менее скользкий. Miizu 5 Pro по габаритам даже меньше по высоту. Посмотрите, какой огромный Nexus 6P. Miizu 5 Pro даже менее скользкий. Это, конечно, минус Nexus 6P. Я не знаю, какой идиот его сравнивает с MacBook. MacBook совершенно другой на, по ощущению. Он тоже такой шароховатый, тоже неприятный такой. Я не могу сказать, потому что шероховатость такая шуршавость это приятно это неприятно вот боковинки более приятны на ощупь они не такие шуршавые в общем дизайн дизайн на любителя но мне дизайн нравится дизайн больше мужской да он вообще мужской телефон скорее всего потому что большой фатальный брутальный цвета есть в золотом цвете очень классно смотрится но опять же в белом цвете в белом вообще никак не смотрится в черном смотрится классно и в серебряном больше всего не понравилось в черном и серебряном. но черный цвет во первых царапается потому что это не металл это покраска и в черный очень сильно лапается поэтому серебряный цвет я не очень люблю но вот этот серебряный цвет мне понравился именно на 6p я выбрал именно в таком цвете потому что видно сразу металл. Органы управления. Что мне не нравится, вход для наушников расположен сверху. Уже тысячу раз говорил, что это очень-очень плохо. Так, у него Type-C. Type-C, это очень классно, потому что у C-Major идиотский микро-USB до сих пор стоит вход. Давно уже пора унифицировать под один стандарт. Если перешли все на Type-C, а сейчас реально все перешли на Type-C, кроме, блин, Самсунгов. А, ну может еще LG коллеги тоже там, я не знаю, что они там. Не перешли, перешли еще. Вот, Type-C, Type-C, Type-C. Пожалуйста, везде. Так, убираем. И это правильно, ребята, потому что это более классный вход. Не нужно париться, смотрите, как вы втыкаете, воткнул, все, он работает. И более скоростная передача данных. Если опять у вас современный какой-нибудь компьютер поддерживает, то это будет супер. Так, ну, по, по органам управления э, находятся они с одной стороны. Клавиша включения-выключения и качелька громкости. Вот включил. Ну, собственно говоря, так включать не надо. Можно просто палец прикоснуть. И он уже разблокирован моментально. Видите, я заблокирую, подношу палец. Вот. Почему нельзя покупать с короткими руками людям? Потому что с короткими пальцами, с короткими кистями. Потому что вы будете не достать просто до этой кнопочки. Вам нужно будет делать какие-то лишние телодвижения, вот так перехватывать, там, чтобы нажать на кнопочку. Я же достаю из такого положения, достаю пальцем. Немножко приходится тянуться. Не лукавлю. Вот приходится тянуться. Так, давайте поменяем картинку, что мне эта картинка не нравится. Она какая-то цветастая, через что. Выбирайте картинку, ребята, какую поставим. Эту хотите? Ну давайте эту так. Установить как? Обои куки пик. Пускай вот так будет. Такое верите, но Перекольная, перекольная. долго ставится картинка, что-то выходим, смотрим. Вот такая картинка. И опять же, смотрите, какой плюс в Nexus 6P, которого нет в меч Картинку можно поставить, она будет прокручиваться. Здесь картинку, как не ставь, она не прокручивается, она стационарная. Видите, здесь картинку шевелишь, и подложка, вот эта картиночка, меняется обои. Здесь нет, это маразм. Этот телефон стоит 60 тысяч рублей, в нем нет такой мелочи. Вот, конечно, я же говорю, цена вообще никак не показатель. Ладно, органы управления здесь шикарно расположены, разблокировал во время разговора, когда говоришь, можно легко контролировать громкость динамика. Динамики обалденные, супер хорошо слышно. Меня спрашивали ребята, просили снимать тест, как слышно в том или ином смартфоне. Ребята, я пользуюсь только одними флагманами. В любом флагмане слышно шикарно, потому что флагман это венец технологий. Там, естественно, не поставят какой-нибудь странный динамик блин, за 2 копейки. Там будет стоять лучший динамик. Поэтому смысла нет, конечно же. И также спрашивают другие люди. Прием связи. Ребята, прием связи, как вы не поймете простую вещь, прием связи зависит от вашего оператора или от смартфона в первую очередь. И опять же, флагманы. Во флагманах прием связи везде шикарный. Ой. Ну ладно, это, в общем, отвечаю на вопросы, скажем так. Датчик отпечатка пальца. Фингерпринт работает просто шикарно. Вот смотрите. Просто не всегда попадаешь сразу в эту дырочку, конечно. В эту дурочку. Ну, кстати, вот в таком большом смартфоне, если бы тянуться вот так, было бы еще неудобнее, потому что он бы уже идет на перегиб, видите, как качельки. Он бы выскочил бы просто и все. Поэтому вот здесь я согласен с этим датчиком, то что где он находится, там где находится. В общем, органы управления, внешний вид и дизайн мне очень-очень импонируют. Очень нравится Nexus 6P. Классный смартфон, прекрасный, но не лишен недостатков. Сейчас мы поговорим по порядку обо всем. Так. Ну вот, видите, не сразу попадал. Экран. Экран у него супер AMOLED, разрешение 1560 на 1440, то бишь Quad HD. Очень классный, но, ребята, есть минусы. И вот об этих минусах мы сейчас поговорим. Конкретно какой минус? Экран очень сильно теплит. Это хорошо для глаз, то что не холодит. Меньше напрягает глаз. Но, тем не менее, все равно это уже Прибрехивание цветов. Если, к примеру, в том же S7 Edge можно зайти настроить экран как угодно, вообще там как... Сейчас давайте обои поменяем здесь тоже. Сейчас, секундочку. Вот такую поставлю картинку. Если в S7 Edge можно как угодно настраивать экран то в Nexus уже спи он лишен таких конечно классных возможностей это тоже очень плохо так дисплей вот режим экрана у меня же стоит фотоамолет то бишь не самый яркий можно поставить суперамолет более насыщенный давайте посмотрим ну вот картинка стала вообще такая ух прям повысилась контрастность в общем, здесь нет таких возможностей. Там можно экспериментировать, здесь никак экспериментировать нельзя. Здесь есть дурацкая совершенно функция. Сейчас я вам покажу. Если я не путаю. Здесь можно включить SRGB. Ну вот, цветовой режим SRGB. То бишь он делает цветовой режим. Якобы, приближенный к sRGB, никакой нахрен не приближенный, потому что он в таком режиме очень сильно холодит, посмотрите как выцвели значки внизу, здесь если еще осталась картинка похожа, то внизу ужасно выцвели значки, собственно говоря, эта картинка тоже выцвела, на камеру этого конечно так не видно, ну ладно, оставим в таком режиме, не суть важна, но вот хоть какая-то настройка есть, все, пока больше ничего, там ожидается то, что выйдут настройки по экрану, но пока их нет. Это такая придирка, опять же, субъективная, потому что объективная придирка к экрану Nexus 6P под солнцем он не имеет максимальную яркость, такую, как имеет S7 Edge, и 7 Plus, и 7 обычный. Собственно говоря, потому что он вышел полгода назад, такой технологии тогда и не было. А если бы и было у Samsung, то хрен бы она продала Huawei такую технологию. Собственно говоря, она вообще мало кому что продает, спонсирует хорошими, качественными технологиями железом только одну фирму, Mizu, и вот конкретно в Meizu 5 Pro напихано там всего высшей степени классного процессора, оперативки скоростной и скоростной памяти постоянной. Здесь Snapdragon 810. Snapdragon 810 вышел в начале 2015 года. Он очень-очень-очень сильно грелся, очень себя плохо зарекомендовал. Смартфон HTC One M9 ужасно сильно нагревался. В других смартфонах также грелся. One плюс 2, он очень сильно тоже греется, но ну, там наконец-таки побороли это, но вот здесь побороли сильнее всего, здесь он греется меньше всего, практически не греется. Но стоит начать играть в игры, и в играх он нагревается, не критическим там 40-45 может нагреться, ну не 55, не 65, помню, когда у меня грелся Миизу MX3 до 65 градусов, у меня вообще глаза на лоб полезли, я думал он сейчас расплавится, перестал тесты делать на нем. Очень сильно грелся еще, ну не до 65, но тоже градусов, наверное, до 58. Грелся Galaxy S4 несколько лет назад, флагман. Вот эти смартфоны, я запомнил, больше всего грелись. Если знаете какие-то примеры смартфона, который нагревался сильно у вас, то поделитесь, будет очень интересно пополнить свою базу знаний. В общем, экран хороший, но не предел, не венец творений. Дальше давайте поговорим. Расположено два у него стереодинамика, два мембранных стереодинамика. И вот это, ребята, дорогого стоят. Он играет нереально классно, громко, прекрасно. Так. У него чистый Android. Не голый, ребята. Надо правильно говорится, чистый. Для тех, кто не в курсе, для тех, кто был всю жизнь в танке и слушал идиотов, которые множат неправильное произношение и перевод неправильный. Это американская разработка фирмы Google. На сайтах Google, на любом откройте компьютер, я думаю, вы через компьютер смотрите обзор или через сотовый смартфон свой. Откройте, посмотрите, везде фирма Google пишет Pure Android, Pure Android, значит чистый Android, не New Android, не голый Android. Вот это идиотство. И утверждают там обзорчики, у которых там сотни тысяч зрителей, то, что надо его называть правильно голым. Ну, это только голый дурак может утверждать такое. Так, давайте звук послушаем. Звуки уведомления. В общем, эти два стереодинамика играют очень сильно. Видите, я затыкаю. Ой, сейчас. Включил нечаянно, наверное, диодство Google Now. Но... Затыкаю, все равно продолжает играть очень громко. Ну, вот сейчас я очень сильно надавил на него. А вот если не сильно, а будет лежать в кармане, практически не приглушаются они. И они очень сильно вибрируют, когда играют. Сами по себе динамики. Ну, в общем, звук просто чумочетший. Ну, вот он звучит, наверное, лучше всех. И еще очень классно звучит более дешевый смартфон. В два раза дешевле, чем этот э, Lenovo Vibe X3. Честно говоря, ребята, по потестировал я Lenovo Vibe X3? Посмотрел. Ну, такое говно полнейшая. Он идет как будто смартфон музыкальный Lenovo Vibe X3. Да ничего подобного, Meizu его уделывает на раз, Meizu 5 Pro по качеству музыки в наушниках Lenovo Vibe X3 уделывает просто на раз. Хотя там стоят компоненты аналогичные, которые стоят, Tiopa вот этот стоит. Который стоит в Meizu 5 Pro 16-12 <coughs> Тем не менее по звуку он еще не уступает Но зато Lenovo Apex X3 рвет практически всех по звуку динамиков У него нереально громкие динамики Два стереодинамика И вот с ним сопоставим более-менее На xu 6P И то скорее всего ему проигрывает Этот выдает максимум ватт Громкость А тот выдает полтора ватта Так что супер громко играет Это единственный плюс А так он выглядит как черт знает что Nexus 6P смотрится, конечно, премиально. Но, собственно говоря, это и есть премиум. На коробке большая буква P написано. То бишь, Nexus премиальный. Потому что Nexus это бюджетные в основном устройства, всегда выпускались. А тут вот решили выпустить два Nexus в год. Nexus 5X и Nexus 6P. В общем, звук в динамиках потрясающий. Но, ребята, идем дальше. Звук в наушниках. Звук в наушниках, ну, просто хороший. Да, он стал лучше со времен Nexus 5 но, опять же, ребята, не верх мечтаний. Опять же, тот же iPhone 6s рвет его. iPhone 6s уже рвут к Xiaomi Mi 5 и Meizu 5 Pro. Поэтому звук в наушниках здесь ну, просто нормальный. Ну, с 10 баллов по доброте душевной на 7 баллов. А так, если объективно, на 6 баллов, конечно, можно осудить. Но что у него есть нереально? Он, у него супер плавность работы. Камера просится на подзарядку, но ему нам еще хватит дописать обзор плавность работы у него просто чумасшедшая. Он очень скоростной, все очень плавно, очень классно, никаких проблем нет. Ребята, чистый Android, он и в Африке чистый Android. Обалденно, работает, все летает. И если вы купите себе такой смартфон, не знаю, там, подарят вам такой смартфон, то, я думаю, года два и можете пользоваться совершенно спокойно. Чисто Android будет обновляться в течение двух лет 100%. Они сами говорят, что в течение двух лет они постоянно обновляют свои устройства. Так, Камера. Вот здесь осталась супер изюминка, такая вишенка на тортике идиотское это выражение. Но вот камера здесь действительно той самой вишенкой является. Здесь модуль камеры Sony MX377, эксклюзивная, эксклюзивная камера. И вспышка, не менее эксклюзивная, модуль вспышки 390. 90. Вот просто нереальная камера. Вот она фоткает хорошо и днем, и в помещении, но ночью нехорошо, потому что нет ручных настроек, и ночью он сильно очень желтит. И помимо этого в камере есть у него, ну днем я же говорю, просто он даже выигрывает некоторым фоткам у 7 Edge, и у iPhone 6s Plus. Но, собственно говоря, iPhone 6s Plus не является каким-то авторитетным фотофлагманом. Вот сейчас включена функция HDR+. Примеры снимков будут под обзором, сможете посмотреть. Можно поставить просто Ну вот, видите, надел серийную съемку В общем, камера у него нереальна Смотрите фотографии с него <coughs> До сих пор остается лучшая на рынке камера по фото По видео Видео он пишет очень поганенько Я вам даже не буду показывать а, В общем, сейчас поясню Если вы стоите на месте, снимаете видео стационарно Просто переводите камеру с одного объекта на другой Там пейзаж, там портретки, все что угодно Видеозапись Очень хорошо пишет если идете и снимаете видео, то у него нет оптического стабилизатора, а получается вот так. Видео получается фиговенькое при ходьбе. Камера у него просто потрясающая, еще по портретным съемкам. Вот у меня один человек спрашивал, для фотографирования внуков, подойдет ли камера Nexus 6P, что можно посоветовать. Nexus 6P, подойдет просто идеально, опять же, для портретной съемки, вообще не, не конкретно там какого-то там возраста людей, пола, а просто для портретной съемки любого существа. Даже кошку вы будете фотографировать, будет обалденно смотреться, а, портретные съемки получаются очень объемные. Да и вообще вот на него фотографии получаются очень объемные, очень классные, не знаю, по фотографиям ему из 10 баллов могу поставить... Ну, 9 точно баллов, не 10, потому что 10 баллов никто не дотягивает, ни SMH, ни Xiaomi Mi 5 не дотягивают, хотя здесь тоже потрясающие камеры здесь стоят, и они даже в чем-то по совокупности выигрывают у Nexus 6P, потому что более всеядны. Nexus 6P вообще не может ночью фоткать, очень сильно желтит, и нельзя это никак поправить, потому что нет ручных настроек. В Xiaomi есть ручные настройки, Mi 5 можно поправить, в S7H есть ручные настройки, можно поправить, это вытянуть ночные фотографии хорошего качества, здесь нельзя. В общем, производительность у него хорошая, но в играх он греется. Автономность у него хорошая, как ни, как ни странно. Держит батарейку он легко полтора суток в моем использовании, но это не под сильной нагрузкой. Под сильной нагрузкой, конечно, в течение дня можно выжать батарейку, выдавить ее полностью до последнего процентика, если будете играть во что-нибудь. В общем, давайте теперь финальное подобьем, сколько мы ему дадим баллов из 10. Ну вот, не знаю, давайте подумайте сами, кто бы, за что бы ему дал столько-то баллов. Напишите из 10 баллов по 10 бальной шкале и коротенький комментарий, почему. Допустим, я бы ему дал 1 балл, потому что там чисто Android, терпеть не могу чисто Android, мне просто не нравится. Но это, конечно, более субъективно получается. Более объективно там я бы ему там дал 7 баллов из-за того, что у него есть чисто Android, там мембранные супердинамики. Но он для меня слишком большой. Ну, вот, к примеру, в таком жанре. Я, давайте я скажу, сколько я бы ему дал. Из 10 баллов я бы ему дал 8 твердых баллов. Вот можно было даже 9, но 9 не дам, потому что раз минус не супер яркий экран под солнцем, второй минус греется в играх, третий минус в чистом этом андроиде есть свои косяки полнейшие идиотские. Вот допустим заходим, нельзя удалить сразу все, нужно по одному вот так стирать, это же вообще такой аскетизм, я не знаю, вот приходится вот такое идиотство терпеть. И какой-то у него еще минус был. А, и четвертый минус у него это его видеокамера. Вот я нашел 4 минуса для себя лично, которые для меня критичны. Но не настолько критичны, чтобы им не пользоваться и не получать удовольствие от этого гаджета. А, получается 8 баллов вполне заслуженно, я ему даю Nexus 6P из 10 баллов. Все, дорогие друзья, жгу, присылайте, сколько баллов вы бы дали Nexus 6P. По 10 бальной шкале. И маленький-маленький комментарий. Старайтесь быть объективными. Почему? Холивар не надо устраивать, не надо писать, что iPhone чистый лучше, там типа того, iOS чистый лучше. Просто субъективно или объективно, по мере возможности, оцените его по 10 шкале. Все, дорогие друзья, до новых встреч, всем всего хорошего, пока-пока.